На канале моего товарища Зов извне тебя ждут жуткие истории. Рекомендую послушать недавнюю поисково-спасательную службу. Зов погрузит вас в атмосферу мира, сдвинувшегося с места. Лучшие безумные и страшные истории тут. А также стримы каждую неделю. Ссылка в описании. Эта аудиокнига записана при поддержке сайта «Книга в ухе». Я совершенно нормальный человек. Был. Детство было как у всех. Родители, друзья, учёба. Я не был слишком уж общительным, как некоторые ребята. Но и замкнутым меня назвать было сложно. Но многое изменилось. Я попытаюсь рассказать о том вечере, когда это произошло. У родителей была дача совсем недалеко от нашего города. У меня много тёплых воспоминаний было связано с ней. И теперь именно это ранит меня больше всего. По дачному посёлку прошла волна краж. Воры забирались в пустующие долгое время дома и выносили всё, что можно было продать. От бытовой техники до металлолома и солений. У родителей не было времени приглядывать за дачей, поэтому они попросили меня сделать это. Всё происходило летом, и я с удовольствием поехал в посёлок, взяв с собой ноутбук. Интернета, конечно, в такую глухомань не провели, но и без него ноутбук оставался отличным источником развлечений. Я прекрасно провёл выходные, сидя во дворике, читая на ноуте книги, которые специально скачал для этой поездки. Вечером я зашёл в дом и включил свет в комнатах, чтобы его было видно издалека. А затем я запер двери и проверил, закрыты ли все окна. Перспектива встретиться с ворами, забравшимися в дом, решив, что свет оставили специально, чтобы дом казался населённым, меня мало прельщала. Когда наступила ночь, я поднялся на второй этаж в спальню. Почитав напоследок, я лёг спать. Я не помню, сколько я проспал и сколько прошло времени перед тем, как меня разбудил стук в дверь. Это не был стук, оповещающий жителей дома, что кто-то хочет войти, нет. Стук был нарочито тихий. Это испугало меня. Я сразу вспомнил о ворах, орудующих в посёлке. Я спустился к двери. Стук повторился. Странно, кто-то стучал в самый верх двери. Меня это мгновенно насторожило, и я решил не рассматривать в окно нежданных гостей. Глазка в двери, что характерно для дачного дома, не было. Постояв немного и, наконец, списав стук на своё разыгравшееся воображение, я начал подниматься в спальню. Но стук повторился, причём явственно. Теперь стук исходил от окна. Кто-то стучал по нему, причём так же, как в дверь, в самый верх. Окна были большие и расположены достаточно высоко над землей. Никакой человек не смог бы дотянуться. Стук прекратился. Я замер на месте. К окну подходить не стал, оно было плотно занавешено, но свет проникал через занавески. Я поднялся в спальню. Через некоторое время я услышал тот же стук, но теперь он был чуть левее окна. Он раздавался из стены. Я не стал спускаться и включил ноутбук, чтобы успокоиться. Тихий стук раздавался через пугающие одинаковые промежутки времени. И каждый раз он был левее того места, где звучал ранее. Я немного успокоился и перестал обращать внимание на стуки. Мало ли из-за чего он. Может быть, будь здесь сейчас мой отец, он наверняка бы объяснил стуки усадкой дома, которому пора уже менять фундамент. Но когда стук раздался в окно моей спальни, я не на шутку струхнул. Дрожащими руками я отложил ноутбук в сторону и, собрав остатки смелости в кулак, вгляделся в окно. Ничего. Возможно, это длилось всего минуту, но для меня она длилась целую вечность. Стук повторился с большей громкостью и интенсивностью. От этого стука окно разбилось, а сразу после этого стук перешел в другое окно.
Я уже не мог успокоиться. К горлу подступил комок, ноги стали ватными. Я, проявив чудеса воли, подождал, пока стук уйдет дальше. Спустился вниз. Там, как мне казалось, было безопаснее. Безопаснее от чего? Стуки не прекращались, и у меня возникло впечатление, что какое-то неестественно огромное, разумное существо ходит вокруг дома и обстукивает его, будто ищет что-то. Воображаемое существо, воображаемое ли, уже почти обстучало весь дом по периметру, приближаясь к двери. Обойдя дом, нечто заскреблось в дверь, как собака или кошка, которая хочет, чтобы ее пустили домой. Только кошка размером с человека. Я и не думал подходить к двери. Любопытство давно уступило животному страху. Довольно быстро скрипки в дверь прекратились, а с ними и стуки в окна. Я долго еще сидел на ступеньках, не в силах шевельнуться, и в результате заснул прямо там. Я спал очень долго. Проснулся только в полдень, если верить настенным часам. Я поднялся в свою комнату, несколько осмелев от солнечного света. Он проникал в разбитое окно, и от этого у меня возникли, мягко говоря, смешанные чувства. Я радовался, что наступил день, но было не очень приятно осознавать, что все, что произошло, не сон. Я услышал шум, исходящий из соседнего дома. Туда приехали наши соседи. Ободрённый человеческим обществом, пусть и несколько отдалённым от меня, я спустился вниз. Оказалось, что и тут стекло в окне разбито. Решётка, которую каждый дачник ставит на первом этаже для защиты от воров, была погнута. Требуется нечеловеческая сила, чтобы погнуть решётку. Занавески были просто порваны на лоскуты и валялись на полу. Меня бросило в дрожь. Я почувствовал, что не могу больше находиться в этом доме. Отперев дверь и выскочив на веранду, я наступил на что-то. Убрав ногу, я машинально подобрал то, что показалось мне какой-то махровой, серой в черную полоску тряпкой. После некоторого изучения я с ужасом пришел к выводу, что это был пушистый кошачий хвост, из которого торчал позвонок. Будто кто-то с нечеловеческой силой выдернул его из бедного животного. С подавленным криком, хрипом я отбросил хвост от себя подальше. Придя в себя, я обернулся и взглянул на дверь. В нее ведь еще и скреблись. Низ деревянной двери был полностью исцарапан довольно глубокими следами когтей. Наверху, там, где у квартирных дверей обычно располагается глазок, что-то блестело. Я пригляделся и узнал в блестящей штучке кошачий глаз. Мне капитально поплохело. Я сошел с веранды, и на меня навалилась усталость, будто я и не спал до полудня. Оглядевшись, я сразу приметил еще кое-что. По тропинке, которая вела к нашему дачному сортиру, проходила борозда. Глубокая, она местами вырывала клочья земли из протоптанной тропинки и, слегка извиваясь, вела к туалету. Дрожащими руками я потянулся к лопате, прислоненной к веранде. С лопатой я почувствовал себя защищенным, но нервы мои были на пределе. Ей-богу, зайди сейчас к нам наша соседка, как обычно, незаметно, ведь калитка исправно смазана маслом и не скрипит, а отношения с соседями у нас хорошие, поэтому все ходят без церемоний. Тогда я бы метнул в нее лопатой, не задумываясь. Вооружившись, я направился к сортиру, следуя борозде. Тут я учуял запах, которого здесь быть не должно. Не та вонь дачного сортира, которую можно приглушить, задержав дыхание, для того, чтобы можно было сделать свои дела. Очень полезное умение при проживании на даче. Нет, едковатый, сладковатый, тошнотворный запах разложения. Дохлятины. По мере моего приближения к нужнику вонь усиливалась. Дверь в кабинку была приоткрыта, а борозда, которая вела меня, оканчивалась как бы стрелкой, указывающей на сортир. Я заметил, что у входа в кабинку лежит что-то серое в черную полоску. И что-то мне подсказывало, что от только одной дохлой кошки, той убийственной вони, которая исходила со стороны кабинки, исходить не может. Я сдаюсь рвотным позывам, который до сих пор умудрялся сдерживать. Подавив следующие приступы, я бросил лопату, развернулся и побежал с участка прочь.
Я уже не помню, как я оказался в автобусе. Естественно, я не забрал по пути с собой ничего, что взял с собой на дачу. Я приехал домой и дал зарок больше никогда не возвращаться на то ужасное место. Родители, увидев мое выражение лица, ничего не стали спрашивать, а только съездили через пару дней на дачу и забрали оттуда мой ноутбук. Как ни странно, они сказали мне, что дом обнесен ворами не был, а ответ на вопрос о каких-либо обнаруженных странностях был отрицательным. Я не стал расспрашивать их дальше, а ноутбук при первой возможности подарил другу. С тех пор я часто чувствую запах дохлятины там, где его нет и быть не может. Я не могу нормально есть, особенно мясо. Для меня оно пахнет точно так же, как то, что висело на пороге дачного сортира в тот день. А еще я с тех пор совершенно не выношу кошек рядом с собой.